Продажа дома с газом в Краснодарском крае, ПГТ Ильский. Участок ИЖС 530 квадратных метров расположен в живописном месте поселка. Дом блочный, обложен кирпичом, подключены все коммуникации. Площадь дома 82 квадратных метра. Возможность увеличения площади за счет мансардного этажа площадью 50 квадратных метров. В доме 3 изолированные комнаты, одна из которых с эркерным остеклением, большая кухня-гостиная, совмещенный санузел, мансардный этаж, свободной планировки. Выполнен современный качественный ремонт. Напольное покрытие ламинат, натяжной потолок с люстрами и светильниками, установлены межкомнатные двери. Санузел в плитке полностью укомплектован сантехническим оборудованием. Установлен газовый котел и электрический водонагревательный бак. В местах общего назначения теплый пол. Дом подходит под льготные ипотеки. Цена 6 миллионов рублей.